Привет, любители Тэхёна! В последнее время мы видим несколько новых моментов с Тэхёном, которые не остались незамеченными. Один из самых обсуждаемых моментов произошел с публикацией в аккаунте Хобби, где Тэхён, Чингук и Хобби наслаждаются шопингом. На фото они втроем запечатлены в магазине или торговом центре, что подтверждает ранее циркулировавшие слухи о том, что Тэхён и Чингук были вместе в Лос-Анджелесе. Слух начался с того, что одна девушка заявила, что видела их двоих, и пообещала опубликовать видео в день рождения Чингука, однако, в итоге видео так и не понадобилось. Причина проста: Тэхёну не нужно подтверждение от других, со временем они сами невольно оставляют следы своей близости и любви. За эти годы они разделили моменты, которые говорят сами за себя. Дело не только в публичных появлениях или официальных постах, даже в личных или спонтанных моментах связь между ними отчетливо видна. Фотография, опубликованная в аккаунте Хобби, отличный пример. Другой недавний момент, который оказался в тренде, это когда Чингук фотографировал Тэхёна. Эта сцена привлекает внимание не только своей визуальной привлекательностью, но и тем смыслом, который она подразумевает. При ближайшем рассмотрении Тэхён, кажется, дуется мягкое, веселое выражение, которое естественно между ними. На самом деле они часто это делают, играют, смеются и создают спонтанные моменты, когда фотографируются вместе. Чингук всегда уделяет внимание деталям, фотографируясь с Тэхёном, и наоборот. Это отражается в таких сценах, где им не нужно позировать перед камерой или вести себя определенным образом, они просто остаются собой. Хотя момент кажется естественным, некоторые начали его подвергать сомнению. Появились комментарии, предполагающие, что на самом деле вокруг было много сотрудников, когда Чингук делал фотографии. Однако при ближайшем рассмотрении фотографии больше никого не видно в кадре, это просто Чингук и Тэхён, что предполагает более интимный и личный образ. Это не первый раз, когда появляются теории, пытающиеся отрицать или преуменьшить сходство Тэхёна и Чингука, но правда в том, что уже давно они демонстрируют, что их близость не зависит от публичных событий или мнения окружающих. То, что мы видим между ними, подлинно, с камерами или без, со свидетелями или без них. Стоит отметить, что эти моменты не кажутся наигранными, они не стремятся что-либо доказать. Скорее, они являются частью связи, которая уже очевидна для тех, кто следил за их историей с самого начала. Между ними всегда был своего рода безмолвный язык, способ общения посредством взглядов, жестов или мелких деталей, которые не остаются незамеченными. В последнее время в социальных сетях было много комментариев о том, была ли шляпа, которую носил Чингук, той же, что недавно носил Тэхён. Сразу скажу, нет, это не та же шляпа. Однако на этот счет появилось несколько мнений. Некоторые начали предполагать, что Чингук избегает носить вещи, которые носил Тэхён, и таким образом начали строить беспочвенные теории. Они говорят, что это означает, что Чингук не хочет иметь с ним ничего общего, но если взглянуть на факты, это явная чушь. Тэхён и Чингук всегда были в близких отношениях, у них много общего, как на публике, так и в личной жизни. Например, есть довольно очевидный момент, когда Чингук фотографирует Тэхёна, и при этом он использует телефон Тэхёна, а не свой. Еще один значимый момент произошел во время одной из их последних стримов. Во время совместной трансляции Тэхён вышел из аккаунта Чингука. Подобная ситуация демонстрирует неизменное взаимное доверие между ними, нет необходимости спрашивать разрешения или быть формальным, когда есть отношения, где все открыто и естественно. Их также часто можно увидеть в одежде или аксессуарах друг друга. Они делают это не из чувства долга или желания что-то доказать, а потому, что это часть их повседневных отношений. Если Чингук теперь не носит кепку Тэхёна, это ничего не меняет, нет причин думать, что что-то изменилось только из-за этой детали. Люди склонны делать поспешные выводы, не глядя на общую картину, некоторые настаивают, что Тэхён и Чингук всегда должны быть вместе, держась за руки или делясь всем, чтобы доказать, что они пара. Но Тэхён никогда не пытается удовлетворить общественные ожидания, им нечего доказывать. Они делятся друг с другом тем, чем хотят, когда и как хотят, не следуя сценарию и не играя ни для кого.
Более того, у них есть множество способов продемонстрировать свою близость, не переусердствуя, их отношения всегда основаны на обмене реальными моментами, а не только на том, что показывают на камеру. Важно понимать, что не каждое проявление привязанности или связи должно быть видимым или публичным, чтобы быть настоящим. Часто комментарии в социальных сетях пишут люди, которые просто хотят создать теории или создать разногласия между сторонниками разных идей, например, те, кто постоянно упоминает Тэкука, Чжикука или даже своего любимчика. Однако, если обратить больше внимания на их действия, чем на слова, можно увидеть, что Тэхён и Чингук имеют уникальную связь, которая сохранилась со временем. Тот факт, что Чингук не носит эту шляпу, не имеет никакого скрытого смысла. За эти годы они поделились многим, что важнее аксессуаров. От маленьких жестов до важных моментов, они показали, что их связь возникает естественно, без необходимости притворяться перед кем-либо. И именно это делает их отношения крепкими и искренними. Независимо от того, что говорят или хотят видеть другие, со временем взаимодействие Тэхёна и Чингука значительно изменилось. Если раньше их видели вместе только по особым случаям, то теперь они больше общаются, и это заметно без особых усилий. Между ними существует постоянная близость, которая уже не удивительна, ведь она стала частью их повседневной жизни, нет сомнений, что доверие между ними стало крепче. Они не стесняются показывать, как относятся друг к другу, или какую связь они построили, они делают это естественно, не беспокоясь о реакции окружающих или о том, одобрит ли кто-то это. Похоже, для них важно то, что происходит между ними, независимо от того, кто смотрит. Многие поклонники Тэхёна ожидают, что они будут вести себя определенным образом, чтобы подтвердить, что они вместе, некоторые хотят видеть их рядом постоянно, разделяющими каждый момент. Но это не их, они никогда не руководствовались тем, что хотят видеть другие, и не пытались соответствовать ожиданиям. Они предпочитают действовать по-своему, сами выбирая, когда и как делиться своими переживаниями. Со временем они обмениваются множеством знаков, которые ясно показывают их связь, это не обязательно должен быть широкий жест. Иногда достаточно взгляда, тихого смеха или прикосновения к плечу, передающего спокойствие. Эти простые детали говорят о многом, особенно если обратить внимание на то, что происходит в более тихие моменты. Между ними существует способ общения, не требующий много слов, когда они вместе, все, кажется, течет с невиданным для других спокойствием. Они уделяют внимание друг другу, не выдавая себя за заговорщиков, будь то в репетиционной комнате, перед выходом на сцену или в перерывах между выступлениями, они всегда поддерживают друг друга. Это постоянное внимание демонстрирует очень тесную связь. Есть кадры перед выступлением, которые ясно это демонстрируют. Пока вся команда готовится, Тэхён подходит к Чингуку, чтобы тихо что-то сказать или просто посмотреть ему в глаза и продемонстрировать уверенность. И Чингук делает то же самое, иногда нежными словами, иногда просто своим твердым присутствием. В такие моменты все, кажется, останавливается, остается только то, чем они делятся. Самое интересное, что такого взаимодействия не происходит с остальной группой, несмотря на их дружбу и множество крепких связей, то, что вы видите между Тэхёном и Чингуком, отличается. Есть что-то в том, как они смотрят друг на друга, в их нежных прикосновениях, в их близости, даже в тишине, чего не скажешь о других. В интервью, репетициях или случайных встречах они часто демонстрируют небольшие реакции, которые для тех, кто внимательно наблюдает за ними, имеет решающее значение. Фраза, понятная только другому, общий смех без видимой причины или взгляд, обмененный среди шума. Эти моменты, возможно, не для всех запомнятся, но те, кто понимает их историю, дорожат ими, потому что они реальны и постоянны. Связь между ними возникла постепенно, без каких-либо объяснений. Они никогда ничего не пытались доказать и никогда не говорили лишнего. Но те, кто внимательно следил за ними, знали, что между ними было что-то особенное, им не нужно было это подтверждать. За эти годы они провели много времени вместе, как на публике, так и в более неформальной обстановке, всякий раз, когда они были вместе, им сразу же было комфортно. Дело было не только в совместном времяпрепровождении, дело было в том, насколько значимым оно становилось, когда рядом был другой. Им не обязательно было что-то грандиозное или особенное, все заключалось в мелочах, в местах, где они могли быть собой.
Именно это делало их отношения такими искренними. Они не хотели выставлять себя на показ, они просто делились тем, что действительно чувствовали.